Gracias. Доброго ранку. В ефірі програма Громадське Радіо у твоєму місті. Це проект громадського радіо. Вітаємо вас із Сєвєродонецька. Тут працює команда громадського радіо. Це ведуча Наталя Соколенко, я Дмитро Тузов, Ірина Кондратенко, наш продюсер, В'ячеслав Поліщук, звукорежисер та інженери Олександр Соломко і Денис Ядов. Отже, починаємо наш двогодинний ефір. Ну і от про що ми будемо говорити протягом цих двох годин. Перша тема, яку ми обрали для нашого ефіру з Луганщини, Сєвєродонецька, це житло для переселенців. І спробуємо з'ясувати, чого бракує для забезпечення дахом над головою громадян України, що залишилися без домівки внаслідок війни. Що це? Дефіцит грошей, дефіцит землі чи політичної волі. Про це поговоримо із заступником міського голови. Сіверодонецька з питань діяльності виконавчих органів влади Григорієм Пригебою, волонтеркою Наталією Дудіною, і депутатом Лисичанської міськради Денисом Денищенком. Ідея створити міжнародний фонд для відновлення Донбасу пролунала ще в 2014 році. Дізнаємось про допомогу донорів, як іде відновлення життєво важливої інфраструктури, зокрема Луганської області. Які перспективи своєрідного такого плану маршала за аналогією із післявоєнною Європою для Донецької та Луганської областей з нами в студії буде координатор програми Організації Об'єднаних Націй з відновлення та підтримання миру Мустафа Саїд ам. Чи буде успіх у реформи суддівської системи в Україні? Про це поміркуємо із суддями Луганщини. з нами в студії буде Володимир Луганський, голова Сєвєродонецького міського суду, і Олександр Чобур, суддя апеляційного суду Луганської області, який до того ж бере участь у конкурсі до нового Верховного суду, балотується до Кримінальної палати нового Верховного суду. Мер міста Креміна Юрій Прокопенко розповість нам про відновлення насосної станції та мосту, а також про інші проекти, які розвиваються в цьому місті. І отже, наша перша тема житло для переселенців. Будемо з'ясовувати, чого не вистачає для того, щоб нарешті вирішити це питання. Отже, я нагадаю, хто буде говорити з нами на цю тему, це волонтерка Наталія. Дудіна, доброго ранку вам, пані Наталія. Григорій Пригеба, заступник міського голови Сєвєродонецька, і Денис Денищенко, депутат Рубежанської міської ради. Отже, я попрошу спершу пані Наталію нам розповісти, в яких умовах живуть переселенці тут, на Луганщині. Ну, розкажіть нам історію однієї якоїсь родини, яка опинилася, ну, щоб. Наши словачи могли бы в каких, на самом деле, скрутных условиях переселенцы. Я хотела бы сказать, здравствуйте. Доброго ранка. Каждая ситуация, она исключительно индивидуальная. Я бы сказала, что каждая, каждый случай, каждая семья, каждый переселенец, он действительно претерпел что-то, что-то прошел. И я бы не выделяла какую-то конкретную ситуацию, их очень много. Но то, что вот на моей памяти последнее время те люди, с которыми мы сейчас работаем, могут рассказать историю одной женщины, одной переселенки. Она оказалась здесь, в Севердонецк приехала, потому что у нее здесь была мама, то есть была возможность где-то остановиться. Других вариантов жильем у нее не было. И у нее был маленький ребенок на руках. То есть у нее муж остался в Донецке, по-моему, она приехала сюда, и я понимаю где-то ту боль, которую она проходила, когда мы с ней познакомились. Татьяна ее зовут, она была подвержена такому очень довольно-таки сильному стрессу эмоциональному. Я ее понимала. Я сама была короткое время в таких в рядах переселенцев, когда у нас здесь в городе были такие моменты смутные. Я была в Одессе, я мама трех деток. Вот, я поехала, мои дети были маленькие, сын старше был. Я помню, я столкнулась с самыми банальными, обычными нужными, нуждами, такими, как не было ложки, не было кастрюли, не было никого со знакомых. И первое, что мне даже очень сильно приходилось себе бороть, это состояние стресса и паники, потому что ты несешь ответственность не только за себя, но прежде всего ты несешь ответственность за своих детей. Вот. И, ну, а знаете, мама, она когда в таком состоянии, она даже не может быть полноценной мамой, она не может дарить то, что детям необходимо. Это ласка, забота, любовь. Мама в таком состоянии, она, ну, сами понимаете. Вот. И когда мы начали работать с Татьяной, конечно, ну, я хочу представиться, кем мы являемся. Мы ну, перед тем, как начались боевые действия, мы были известны как общественная организация, зарегистрированная общественная организация «Исход». И чем мы занимались? Мы помогали людям из проблемных семей, то есть людям наркозависимым, алкозависимым, также помогали сиротам, выходцам из интернатов, то есть состояться в мире, в жизни, найти себя. Вот. Но когда пришла такая проблема, как военные действия, у нас появилась возможность сотрудничать с организацией «Любовь на Майя Кордонев». И мы как бы с радостью приняли эту возможность, еще таким образом помочь хотя бы одному человеку. И чем могли, мы начали помогать. И вот эта женщина, которая одна из тех, которая к нам обратилась за помощью, естественно, то, что у нас была возможность, одежда, какое-то питание. То есть, знаете, хотелось узнавать, хотелось общаться, сотрудничать лично с каждым человеком, потому что нужды были у всех абсолютно разные. У кого-то дети нуждались… Вот житло, житло, насколько это важно это в иерархии потреб. Ага, в иерархии потреб. Конечно, я бы сказала, это очень важно, житло, но человек, ну как, ну, когда ты приезжаешь на новое место, и ты понимаешь, что ты ничего, ну, ну, не знаю, вот я когда оказалась в Одессе, я понимала, что и мне никого нет, мне некуда пойти. Мне было предоставлено на короткое время жилье, но через три месяца мне надо было оттуда уехать, с этого места. То есть мне надо было искать где бы я могла дальше проживать. Приближалась зима, зимний период, то есть я столкнулась с безысходностью. Конечно, это очень важная, ну, я считаю, одна из очень важных потребностей. А вот сейчас в Северодонецке какая ситуация? Потому что в Северодонецк стал таким региональным центром, правда? Много людей, которые переехали а вынужденные переселенцы. Кроме того, много людей, которые приезжают, работают по разным программам восстановления Донбасса. Международные миссии. Вот я даже слышал, что стоимость аренды жилья, она где-то приблизительно сравнялась с киевской. Uh -huh. Да? И это тоже проблема для многих людей. А фиксируется, какое количество вынужденных переселенцев сейчас в Северодонецке. И все-таки как решается этот вопрос? Ну, я, к сожалению, статистики всей в цифровом эквиваленте не скажу, не знаю, но я могу сказать, что сейчас очень многие люди, я проживаю возле пенсионного фонда, возле пенсионного, и очень часто ко мне подходят люди, просто прохожие, и спрашивают, девушка, подскажите, где здесь ближайшее общежитие? Это очень часто. Я каждый день буквально, вот если я по улице Дружбы народов иду, я часто наталкиваясь на этот вопрос. То есть, исходя из этого можно понять, да, что люди нуждаются в да, этом. То, что им и иммиграция сейчас продолжится. Да, люди да, по, да, по, да, люди да. приезжают в Северодонецк. То есть, они приезжают, я так понимаю, переоформлять пенсии, какие-то выплаты, им негде останавливаться. Кто-то приезжает ищет себе постоянное жилье. Конечно, это живой вопрос, живая тема. Нагадаю нашим слухачам Наталія Дудіна, волонтерка нам розповідає про те, як, яка ситуація з переселенцями Сєвєродонецьку. Ну і тут прозвучало питання від мого колеги Дмитра Тузова. А скільки таких людей? Я Дмитро, з Дмитра дозволу переадресую це питання нашому другому гості. Це Григорій Пригеба, заступник міського голови Сєвєродонецька. Пане Григорію, ви володієте такою статистикою? Ну і в місті, і в області. Скільки вимушених переселенців? Добрий день. Григорий Пригеба тоже переселенец. Я из Луганска. С семьей вынужден был уехать в 2014 году. В Северодонецке проживаю тоже с осени 2014 года. но ну, весной уехал с Луганска. И с 2014 года вот проживаю, являюсь депутатом городского совета, работаю в исполнительной власти. И действительно проблема жилья с переселенцами очень актуальна и очень важна. Если мы видели в 2014 году к переселенцам вузы, предприятия, было одно отношение, когда размещали, вынужденно в своих общежитиях, на сегодняшний день начинается негатив. Негатив, потому что и городская власть, и областная. В ту программу, которая действительно сегодня необходима под строительство жилья, а это действительно на сегодняшний день настолько актуально не только для временно переселенных жителей, которые бы получили это служебное жилье, но и для тех же жителей, которые получат дополнительные рабочие места и начнется развиваться инфраструктура. Мы это не используем. Есть какие-то планы, начиная от одного губернатора, другого. Есть виртуальные деньги, вот второй год, 150 миллионов, но она не решается, потому что мы не видим этих квартир и на законодательном уровне также не предусмотрен порядок формирования очередности даже внутренне перемещенных лиц. Есть у нас сегодня для инвалидов первой группы и для переселенцев участников то все для остальных, то есть это не предусмотрено. А, поясни, Но... а пояснить, пожалуйста, почему гроши виртуальные? Они они, будто выделяются из бюджета, так? С областного так. выделены 150 миллионов. Так и почему они залишаются виртуальными? Ну потому что э, на сегодняшний день э, мы их не видим, город не видит и не движется. А с области вот именно, ну наверное, э, предусмотренная программа, которая принята, целевая программа, причем в городе. Э, мы надеемся в этом году э, Юрий Гарбус. Мы призываем наш земляк наконец-то начнем это строительство и эту программу реализовывать. Вы знаете, Со у нас, стороны... у нас Юрий Горбуз, это глава э, Луганской администрации, он да. завтра мает быть у нас. Это хорошо, задайте вопросы, мы... и мы, город, и исполнительная власть, и депутатский корпус готовы на сегодняшний день сотрудничать, потому что именно создана эта городская целевая программа строительства многоэтажных жилых домов для внутренне перемещенных лиц. Это 80-й и 84-й микрорайоны города Северодонецка. И формирование фонда жилья для временно проживающих внутренне перемещенных лиц в городе Северодонецке. Данная программа утверждена 26 января 2017 года на сессии городского совета и разрабатывалась эта программа совместно со всеукраинской общественной организацией ветеранов войны труда. Это солдатский комитет, это наш земляк, боевой побратим, это Константин Ильченко, который сегодня в Киеве пробивает эту программу через знаете, все, все министерства, мы ему тоже благодарны, он тоже должен приехать и подключиться именно к данному проекту. К сожалению, хочу тоже сказать, вот э, я противник, противостояния в городском совете. Сегодня саботируется... К сожалению, саботируют, радости, наверное. Да, да? С, да, какой радости. Саботируется сегодня э, проведение сессий. Хочу всех депутатов призвать, хватит чубы рвать, то пускай в Киеве там занимаются. Мы сегодня депутаты местной власти, невзирая ни на какие политические окраски. Вот сегодня 20, э, в конце февраля должна быть сессия. То мэр сорвал, потом другой не буду говорить, какой блок срывает 15. 16 числа не проводится. А нам надо как раз до финансирования на проект этой программы 2,1 миллиона. Поэтому тут немножечко надо как раз вмешательство головы Веськова цивильной администрации вызвать всех и дать немножечко по мозгам. Мы готовы как орган исполнительной власти, потому что 58 и 5 тысяч только зарегистрированных у нас переселенцев в городе Северодонецке. Вот хочу добавить э -э, волонтер Наталочка сказала. А у меня таких семей было что просто сказать и кто бы пошел, бы посмотрел. Одна бабушка живет с тремя внуками в одной комнате. И, и с отцом мамки Немас пере, э, Вальская приехала. Ее вынуждены выгнать. Не буду говорить, какой ректор. В одной комнате жила один ребенок-инвалид. Другая мамка приехала со Стаханова. Взрослый сын, колясочник. Э, 40 лет ему. Другая мама одинокая. Трое детей. И таких очень много. И к нам они идут в приемную. Идут каждый день на прием в горы с полком. И мы не знаем, чем им ответить. Жилья нет. Мы готовы его строить. 150 миллионов есть. И мы не можем никак э, решить, как строить эти деньги. Хотя деньги не осваиваются в областном бюджете по 200 миллионов, то на дороги, то на инфраструктуру. Поэтому надо сегодня браться всем нам и осваивать деньги именно на развитие нашего региона Донбасса, нашей родной Луганщины. Григорій Пригеба, заступник міського голови Сєвєродонецька, з нами. І також з нами Денис Денищенко, депутат Рубежанської міськради. Пане Денисе, яка ситуація в Рубіжному? Там скільки людей потребують, ті, які зареєстровані, потребують житла. І Взагалі чи є підрахунки? Яка ціна питання? Ну от по вашому місту і загалом по області скільки грошей потрібно для того, щоб вирішити це питання? Я хотів би затрат. скажем так, всю область, потому что у меня есть информация. Вот. И э, я хотел бы акцентировать внимание на том, что эта проблема не может решиться силами местной власти и областной власти. Должно быть четкое понимание у наших государственных чиновников на уровне министерств. Э, давайте вернемся к тому, что этому конфликту уже три года. И этот особовый период, а то идет уже третий год. Я сам переселенец и уже в июне я буду как три года, как я выехал с Луганской области. Поэтому нужно понимать, что местная власть и областная власть не сможет решить эти вопросы. Почему? Потому что те 150 миллионов, о которых сказал Григорий, это капля в море даже, который выделит областной бюджет. Но движение пошло. Благодаря, скажем так, нынешнему губернатору Юрию Григорьевичу ну, сдвинулись некоторые процессы. Вот я как депутат Рубежанской Рады скажу вам, что мы проголосовали за то, чтобы отдать некоторые недострои и старые общежития для переоборудовы для именно четко под переселенцев там недостроенный девятиэтажный дом потом старое большое общежитие вот и еще одно общежитие поэтому это будет передано на баланс областной власти и как раз вот из этих 150 миллионов как бы планируется вот ремонт этих помещений но будем говорить откровенно вот Григорий озвучил сумму порядка 300 э, число порядка 300 тысяч переселенцев мы прекрасно понимаем что больше ну, большая часть этих людей которые курсируют но здесь живет в Луганской области ну, несколько десятков тысяч, это точно. Поэтому только государственная программа только, э, скажем так, прямое государственное участие. Вот, я вам скажу больше. Э, на первый, в первый год, когда началась война, международные партнеры и доноры хотели активно сюда заходить и заниматься постройкой жилья. Давайте зададимся вопросом, почему ничего не построено. А не... есть ответ? Есть Потому что на уровне наших, нашего Кабмина, еще при Кабмине Яценюка, не было принято ряд решений. И они не приняты до сих пор, поэтому доноры Ой, да, наз... да, называть эти решения. Мы так разумеем, что не сформованный даже элементарный порядок формования черги. Так? Э, ну это уже туда будет дальше. Не сформован просто порядок, как это жилье оформлять. Ну, скажем так, этой ситуации в стране никогда не было, поэтому, соответственно, в некоторых законах нужно где-то даже запятые поставить. Вот я вам приведу простой пример в Луганской области с государственного бюджета, вот кто бы что ни говорил, не компенсировано разрушенное жилье не на копейку, именно с государственного бюджета. Вот много разговоров, в Киеве многие думают, что сюда высылают очень много денег, ничего сюда особо не высылают. Поэтому, они а сделаны. сделано почему? Это еще Москаль поднимал этот вопрос, когда был первым губернатором. Нужно было сделать одно хотя бы выездное заседание Кабмина или в Кабине и исправить одну запятую. Вот. И нам постоянно говорят, деньги есть, но вот три года это не делается. Давайте зададим вопрос в министерствах, почему это не делается. Поэтому то же самое с постройкой жилья. Доноры отвернулись как бы сами, понимаете? Поэтому э, местная власть может что делать? Вот на примере э, там, Харьковской области, насколько я знаю, один из э, городов области, они выделили в прошлом году 19 квартир переселенцам вот, и за счет фонда вторичного. Вот. Теоретически это можно делать и в Луганской области. Вот я призываю Григория Пригеба все-таки рассмотреть вторичку. Я обратился с этим, скажем так, предложением к Рубежанскому мэру о том, что проинвестировать, ну, посмотреть, что у нас есть по вторичке, и хотя бы ну, самым вот таким, вот, который говорит Григорий, который там в одной комнате где-то утятся, как бы помочь. Но все равно это капля в море. То же самое 150 миллионов. Поэтому еще раз, государственная программа. И я хотел бы привести политическую Вопрос, друзья, вот вы первого спикера спросили, почему, ну что важно. Жилье самое важное. В первый год с Луганской области, оккупированной части, выехало очень много реально людей. Потом большинство этих людей вернулось. Вы представьте тот психологический стресс, когда человек всю жизнь работал, заработал на какой-то дом, на хороший часто дом, на квартиру. Потом он выехал, где-то снимал какое-то жилье. А потом, ввиду того, что он не смог устроиться, и государство его никаким образом не приняло, наоборот, максимально выкручивая руки всякими очередями, всякими справками, многие из этих людей вернулись. И сейчас, вот большая часть переселенцев, которая здесь живет, государство почти их никак не поддерживает. Я вам приведу простой пример, чтобы вы понимали. Я постоянно поднимаю эти вопросы. Вы знаете, что мы, как переселенцы с Григорием, мы же даже свое имущество не можем вывести с Луганска. Мы не можем вывести свои вилки, мы не можем вывести свои Холодильники, да. Почему? Потому что есть количество вещей, которые мы имеем право перевозить с той территории. Мало того, что мы туда поехать не можем с Григорием, потому что мы в расстрельных списках. Вот, но нам бы выслали оттуда. Но мы не сможем это перевести, потому что мы имеем право провести там условно 10 вилок. Да. Таможня, таможня работа. Да. Да? Под... Послушайте, вот вы объясните такую вещь. Да, очень минорно все это звучит. Вы объяснили по поводу того, что Кабмин не может запятую переставить. Может, не хочет. Но, не хочет. Но вот мне кажется, в этой ситуации очень важна консолидация местной власти для того, чтобы действительно свои требования защищать на уровне страны, на уровне центральной власти. А этого как раз и не происходит. Если я ошибаюсь, то скажите, что это неправда. Но в Северодонецке практически отсутствует местная власть. Местная власть, да, отсутствует, но депутатами, тем не менее, принята городская программа, которая предусматривает строительство двух девятиэтажных домов, 80 микрорайоне 84 и 5 четырехэтажек, это 80 микрорайон. До конца текущего года предлагается оформить выделение земельных участков под строительство и задать проектно-сметную документацию. И по возможности начать уже строительство хотя бы первого дома. И денег под это мы заложены, они у нас уже есть, 2 миллиона. На финансирование строительства предусмотренной программе на 90% это 366 миллионов. Как раз, пожалуйста, областной бюджет э, может выделить какую-то сумму. Мы выделяем. И благодаря, еще раз сказал, Константин Ильченко, который сегодня лоббирует все эти вопросы, это э, солдатские комитеты наши, тот, который сегодня с Киева на прямом нашем э, звездку, он сегодня действительно постоянно здесь. Вот 2,7 миллионов, точно я скажу, это выделение за городского бюджета у нас уже, но сессия должна была пройти, он, его тоже это держит, и я призывал тоже всех депутатов собраться, как раз для выделения этого. И мы что же... И вот сессия не происходит именно потому, что ну, все в это, судах, судятся. Ну, вот это 2-3 недели, я думаю, сейчас придем и большинство будет, и проведем и сессию, все будет у нас нормально. Ведомственное на жилье то же самое. Мы идем на и вот сегодня приветствуем и полицию нашу 39 квартир выделяется участников боевых действий должен Арсен Борисович Чаваков проезжать давать эти ордера и через городской совет мы даем эти ордера и также идет также навстречу для постройки ведомственного дома, для сотрудников СБУ выделяется тоже место и уже проектно-сметная документация готовится. Мы готовы идти навстречу абсолютно всем и город открыт для всех, тот, кто приводит сегодня деньги для того, чтобы действительно это был областной центр, для того, чтобы мы действительно... І показали е, всій Україні, що в Сєвєродонецькій зі українська власть, і ми готові допомагати переселенцям. Це за те питання, яке я ставила на початку. Чого бракує для того, щоб житлом забезпечити переселенців, грошей землі, чи політичної волі? Ми з'ясували, земля є, та тобто так. міська міські органи влади виділяють її, одкивають головою Григорій Пригеба, заступник міського голови Сєвєродонецька і депутат Рубежанської міськради Денис Денищенко. Далі. Гроші є, вони правда віртуальні, але, але вони є, тобто лишається політична воля. От питання до вас, Денис Денищенко, депутат Рубежанської міськради. Чому цієї політичної волі бракує? Я зараз скажу свою версію. Наскільки ми спілкуємося із переселенцями у Києві, а вони своєю чергою не влазять із куларів Верховної Ради із коридорів Кабміну адміністрації президента? Вони кажуть, що політична воля зараз найвищих керівників. Спрямована на те, щоб відправити переселенців туди назад, в якийсь спосіб не зрозуміло і немає бажання зрозуміти, хоча б статистику організації Об'єднаних Націй, що 60% людей, які виїжджають із зони конфлікту, вже ніколи туди не повертаються. Ну, в силу дуже і дуже різних причин ну, така статистика світової історії. Ваша версія, чому немає політичної волі на те, щоб якщо є земля, якщо є гроші. Взяти і вирішити це питання, ну просто виявити милосердя до своїх ж співгромадян. Тим більше Наталя, я трошки додам. Тим більше, що є і міжнародні донори. Ви про це згадали. Що заходили і в 2014 році? Були плани долучення, в тому числі, і фінансові фонди, для того, щоб будувати житло. Ну, это лично моє мнение по этому поводу на основанні трьох лет Значит, скажем так, те люди, которые отвечают за данные процессы, они не понимают, что это вообще такое. Потому что давайте зададимся вопросами, кто сейчас за это отвечает. А что такое Министерство оккупированных территорий? Вот. Кто его возглавляет? Там нет ни одного переселенца ну, черная штука, да, который пробыл здесь 9 месяцев губернатором и приехал потом в Киев, задал вопрос, а какие основные проблемы у переселенцев? Напишите мне об этом в фейсбуке, что нет программы развития Луганской области. А я вам задаю в прямом вопросе, если, вопрос, если он придет. Георгий Борисович, а чем вы занимались 9 месяцев в Луганской области, будучи губернатором? Это первая ваша задача была, как губернатором, лоббировать интересы. Тем более, у него есть возможность донести до президента. Была, Это, скажем так. Поэтому в данной ситуации мы должны понимать о том, что президент и премьер-министр, они, скажем так, решают в том числе глобальные вопросы. Есть ряд чиновников, которые это должны решить. Но если у человека здесь не болит, если он не понимает, что это такое, как этим решать? Вот если у Григория болит, да, потому что он сам это пережил, и он ходит к этим переселенцам в общежитии. Если у меня это болит, если я это видел, я знаю тоже, как это делать. Поэтому еще раз, вот Григорий озвучил сумму 366 миллионов. Это сумма для постройки этих двух домов, Поэтому еще раз, государственная программа при поддержке международных партнеров, это сотни миллионов евро и долларов. И понимаете, если мы это сделаем, что значит развитие территории? Это краны, это строительные краны. Если здесь появятся строительные краны, если здесь мы покажем о том, что эта территория развивается, мы тем быстрее закончим эту войну. Почему? Потому что военного, скорее всего, решения этого конфликта, войны уже не будет. У нас нет сил и возможности президент об этом заявляет. Поэтому как ГДР и ФРГ, мы должны показать, мы должны показать, что здесь идет развитие, что здесь идет борьба с коррупцией, что здесь строятся э, дома, здесь э, ремонтируются дороги. Вот это государственная э, программа. Поэтому еще раз у отдельных чиновников, отдельных, прошу заметить, нет стратегического государственного мышления в разрезе Луганской и Донецкой области. Вот это самое главное. А деньги в той или иной мере и есть. Международные партнеры готовы их давать, даже если у украинского правительства нету э, этих денег. Поэтому еще раз, политическая воля отдельных государственных чиновников и отсутствие стратегии. Спасибо. Если можно 20 секунд буквально о а политической складовой на местном уровне. Поверьте, ее нет. Сегодня люди пройдут переселенцы и заставят любых депутатов принимать любые решения, если будет воля со стороны государства и э, области. Или тот же Константин Ильченко, думаю, солдатские комитеты приедут и загонят всех, чтобы принять любой проект или решение для того, чтобы 366 миллионов, которые он выбивает, я не говорю вот на эти дома, выбивает как раз этот Ильченко, бедолажный, который провоевал, тоже был и в расстрельных списках, и сегодня сидит под Кабмином, деньги, которые приносит сюда в область, а мы тут не можем 2,1 миллиона или 2,7 э, на проект выделить, собраться депутатами, хотя программа это уже есть на эти деньги, Поэтому это все на местном уровне тут решается. Ну, добре, но вы головой общаетесь с главой военно-цивильной администрации, с Юрием Горбузовым. Вот как происходят эти диалоги? А, ну, ну, я... я думаю, что если бы у вас была действительно консолидированная позиция, тогда уже можно было бы тиснуть на Киев. Вы знаете, я на Юрия Григорьевича с уверенностью могу сказать, что он наш земляк, и он ни в коем случае тоже плохого не хочу сказать очень сильно, про нынешних губернаторов, у него больше желания именно помочь и переселенцам, и у него больше желания, чтобы как можно побыстрее закончилась война. Давайте, давайте Поэтому мы с ним разберемся, с Юрием Григорьевичем, тут на местном уровне, невзирая на ранг, на должности, поэтому тут все нормально у нас будет. Давайте, я, вот вы знаете, я еще хотел запитати, что есть много долгобудов, я это сам властными очами бачу. Они придатні до того, чтобы их добудовать, и створить ну, новые возможности для переселенцев? Или нужно все створювати с нуля? Так В городе Северодонецке тоже в программе предусмотрена покупка общежития, которое, ну, есть собственник, но никто там не живет, знаете, за копейки. Выкупили э, у попередников, да, э, наши богатенькие тут предприниматели. Сегодня э, городской совет готов выкупать эти общежития, там, это за 5, за 7 миллионов, за 10, я не знаю, какая цена э, будет, Будь там стартовая или экономически обосновано, и их перестраивать именно вот в такие небольшие квартиры временно давать это жилье. Есть такое уже одно общежитие, которое в этом году тоже хотели достроить два этажа и 50 квартир уже для внутренне перемещенных осиб как раз предусмотреть это жилье. Дякуємо. дякуємо. Ну, принаймні, відповідь на питання, яке ми ставили. Чого бракує А для далі? Того, ми вже будемо шукати політичну та, тобто волю. Політично та? будемо шукати, хто перетискає цю політичну волю і що робити для того, щоб вона прорвалася. Дякуємо нашим першим гостям. Я нагадаю, з нами були волонтерка Наталя Дудіна, заступник міського голови Сєвєродонецька Григорій Пригеба і Денис Денищенко, депутат Рубеж... Рубежанської міськради. Ну а ми продовжуємо